Команда Флоры «Экопатруль». Живой корабль. Только сегодня я, мистер Мак. Куда? Да-да, так и было задумано. Ой. А сейчас я покажу вам крутейший фокус. Оживлю настоящий пиратский корабль. Поднимись со дна, фрегат, и найди скорее клад. Фрегат! Фрегат! Не волнуйтесь, корабль совершенно безопасен. Ой. Эй, включите свет! Мистер Мак, как же так? Мистер Мак, расколдуй корабль. Я бы расколдовал, но не знаю как. Поэтому фокус с исчезновением. Пока. Сейчас мы с тобой поиграем, мое сокровище. Что вы делаете? Не трогайте! Не надо! Отпустите меня! Здорово, правда? Здорово. Я оборудовала твой бассейн по последнему слову техники. Совсем не здорово. В бассейне мне нужна только моя уточка, мое сокровище. Зеленая тревога. На связи экопатрульный медведь с Дальнего Востока. Флора, ребята, срочно приезжайте! Что случилось, медведь? Зубастый корабль случился! Его мистер Мак поднял со дна и оживил, и теперь он все тут крушит! Опять этот мистер Мак со своими фокусами. У природы беда! Команда Флоры спешит туда! Сила лотоса! Сила лианы! Сила репейника! Сила клевера! Сила перекати поля! Сила Флоры! Запускаем цветочный портал. Хочешь перекусить? Перекуси-ка это! Ой-ой, это я не продумал. Репей лебедка работает четко. Я не хочу воду. Я машину только вчера помыл. Бак, шипы! Ой, не помогает. Я помогу! Ледомет заковывает в лед! Команда Флоры! Фото с победителями. Вот эту часть работы я люблю больше всего. Турист, а что ты делаешь на Дальнем Востоке? Я же турист. Путешествую. Был просто кораблик, а теперь кораблик на ножках. Медведь, обернись! Кстати, о ножках. Бежим!
будем делать? Это же пиратский корабль. Возьмем его на абордаж. Слушай мою команду. Команда. Доберемся до штурвала и возьмем управление кораблем на себя. Ох-хо-хо. То есть, йо-хо-хо! Каучуковый шар наносит удар. Кажется, я здорово влип. Перчатки-липучки! На абордаж! А теперь к штурвалу! Почти. Да, наконец-то! Опять! Чур, я порулю корабликом. Ой, не порулю. И кто потом все это будет убирать? Тебе лишь бы про уборку. Сначала надо с кораблем разобраться. Он как будто чего-то ищет. Ага, неприятностей. Погодите-ка, мистер Мак ведь так и говорил. Поднимись со дна фрегат и найди скорее клад. Значит, если он получит клад, то успокоится? Нужен пиратский клад? Легко! Воспользуюсь биокомбинатором. Соединю форму сундука и свет солнца. Надеюсь, кораблю понравится. Мне бы тоже не понравилось, если бы мне подарили пустую коробку от конфет. Так давайте положим туда конфеты. В чем проблема? Не конфеты, Скаут. Какое-нибудь сокровище. Скорее, что у вас есть? У меня только моя уточка. Уточка! Конечно! Лотя, ты ведь сам называл ее сокровищем. Нам нужно дать кораблю то, что каждый из нас действительно ценит. Мой первый гаечный ключ. Любимая заколка. Что? Я люблю свой телефон. Там столько игр. У меня полно сокровищ. Вот. Эх. Эй, корабль! Тебе подарок! Ой! О! Расколдованный живой корабль! На такой достопримечательности обязан сфоткаться любой турист. Вот это чудеса! Наши сокровища! Моя уточка! Я-ха-ха! Затонувшие корабли представляют опасность для природы. Хотите узнать больше? Затонувшие суда затрудняют судоходство. А также могут стать ловушкой для животных. В рамках российского проекта «Генеральная уборка» такие суда поднимают со дна и разбирают на части. Теперь вы знаете больше. Будь позитивнее, Бак.
Не получается. Как же нам туда забраться? Сломанную ветку надо подвязать. О, я знаю как! Лия, запусти-ка меня туда лианой. С удовольствием. Вы чего? Это же опасно! Вдруг Лиа промахнется, и ты, Скаут, упадешь. Можешь удариться об тот большой камень, или о ствол, или... Бак, расслабься, все получится. Да, Бак, вечно ты сгущаешь краски. Я сгущаю краски? Какие-то эти яблоки подозрительные. По-моему, не дозрели. О, яблочки! Спелые, сладкие, объедение. Может, поищем другой путь? Вдруг тут глубоко? Лия, Бак, смотрите, как Флора настроила для нас лианы. Покатаемся? Ну, я не знаю. А вдруг это небезопасно? Готово! А ты боялся, Бак. Тебе надо быть позитивнее, верить в успех и поменьше сомневаться. Привет, пекарь! Привет! Как здорово с субботним утром подкрепиться свежим круассаном! Ага, поэтому я и взял 2. Внимание, внимание! Только сегодня волшебное шоу «Водные фокусы» вечером на городской площади. Как хорошо, что ты взял 2 круассана, фермер. Скаут, Бак, помогите убрать камень. Он портит вид на клумбу. Сейчас я его уберу, ребята. Ты? Ну, я не знаю, Флора. Мы и втроем-то не справились. Мое новое изобретение – антигравитационные присоски для перемещения тяжелых предметов. Ух ты! Это же теперь суперский летающий камень! Ха-ха! Здорово! Бак, прыгай! А если он упадет? Бак, нужно быть позитивнее. Бегу! Эй! Зеленая тревога. Беатрис, выведи стрекавизор на экран, пожалуйста. Почему вы не прыгаете, друзья? У нас же сегодня шоу. Нам нужно репетировать. Бедные дельфинчики грустят. Конечно, им же тесно. Дельфинов нужно вернуть в море. У природы беда. Команда Флоры спешит туда. Сила лианы! Сила лотоса! Сила перекати поля! Сила клевера! Сила репейника! Сила Флоры! Бедненькие, сейчас мы вас спасем. Вы хотите забрать дельфинов? Но так вы сорвете мое шоу «Водные фокусы».
Шоу с морскими животными – это плохая идея, леди Фокус. Но объяснение потом. А сейчас дельфинов нужно как можно скорее вернуть домой. Ребята, у аквариума есть колеса. Отбуксируем его прямо к морю. Лотти, Лия, вы буксируете аквариум. Угу. Скаут, поезжай впереди и следи за дорогой. Скаут всегда впереди. Бак, наблюдай за аквариумом. А мы с Флорой будем смотреть за дельфинчиками. У нас все получится! Вперед! Дорогу дельфинам! Дорогу дельфинам! Скоро вы будете дома. Дорогу дельфинам! Ой, трещина! Надо сказать Флоре. Флора! Хотя, чего я беспокоюсь? Трещинка маленькая, а до моря недалеко. Нужно быть позитивнее. Бак, что ты хотел? Все в порядке! У нас все получится! Ой! Ой-ой-ой! Дельфинчики! Надо их спасать! Лотти, поливай дельфинов. Им, как и китам, нельзя долго без воды. Суперлейка! Дельфинов полейка! Ребята, думаем, как нам быстрее доставить дельфинов к берегу. Есть идея! Лия, ты можешь запустить их, как меня, в лесу? Вжух и в море! Нет, но я могу подцепить дельфинов лианами, и мы доставим их на флоролете. Нет! Нет? Почему нет? Это опасно, вот почему. Ты можешь случайно выпустить дельфинов. Они упадут и разобьются. Бак, опять ты за свое. Нужно быть позитивнее. Хватит сомневаться. Из-за того, что я не сомневался, все и случилось. Я заметил, как появилась первая трещина, но промолчал, потому что убедил себя, что все получится. Но проблема никуда не денется, если просто не обращать на нее внимания. Думаю, что Бак прав. Согласна. Молодец, Бак, что остановил нас. Есть еще идеи? Нам поможет леди Фокус и твои присоски, Флора. Потерпите еще немножко. Вперед! Теперь у нас точно все получится! Счастливого пути, дельфинята! Пока, дельфинчики! Леди Фокус, я понимаю, что ты хотела как лучше, но шоу с морскими животными – это нехорошо. Беатрис, расскажи об этом, пожалуйста. Находясь в замкнутых пространствах, привычные к морским просторам дельфины, касатки и другие млекопитающие страдают от недостатка места. Также вред их здоровью наносит вода из бассейнов и аквариумов, в которой быстро скапливаются микробы и моющие средства, которыми эти бассейны чистят. Жаль, что твое шоу «Водные фокусы» не состоится, но так действительно лучше. Ничего, пусть дельфины будут свободны и здоровы, а вместо водных будут воздушные фокусы. Леди Фокус, только будь осторожнее, не упади! Как здорово, Бак, что ты такой, какой есть.